І знову в ефірі молодіжний квартал. Від однієї теми перейдемо до іншої, не менш цікавої. У нас у гостях Василь Єрмаков, сертифікований фінансовий консультант. Тож далі мова йти теми про гроші. Василю доброго вечора. Добрий вечір. Хотілося б розпочати з того, що ваше життя тісно пов'язане з грошима. Тож як ви особисто до них ставитеся? Хороший вопрос. У меня сразу встречный вопрос. А у кого в современном мире сейчас не тесно связано с деньгами их жизнь? Современный человек каждый день, буквально каждую секунду, так или иначе, правда, думает о деньгах. Он с ними соприкасается, он либо что-то планирует, либо непосредственно за что-то рассчитывается. Поэтому, конечно, у меня профессия связана больше с этим, но в современном мире абсолютно каждый человек каждый день с деньгами общается. Если касательно моего личного отношения, да, как я отношусь к деньгам, то для меня это одна из базовых ценностей. То есть на, наряду с такими ценностями, основными базовыми, у да, каждого человека есть ценности. То есть, первое это здоровье, духовность, любовь, семья, отношения возьмем как одно. И четвертая базовая ценность для меня это деньги в современном мире. Если говорить еще так, короче, одним словом, то деньги это энергия. Как все в этом материальном мире это энергия. И для меня это показатель продуктивности и полезности. То есть, насколько я полезен, продуктивен в этом мире, столько у меня, ко мне приходит денег. Я не могу не запытаться про то, что деньги – это мета, или это возможность получить что-то большее, чем деньги? Купить что-то на эти деньги? На самом деле это свободный выбор каждого человека. Для меня четко деньги – это энергия. Вот конкретное слово. А есть люди, для кого действительно это становится целью, для кого-то даже главной целью. Для кого-то это средство. И многие люди на тренингах тоже отвечают по-разному. То, что вы назвали, на тренингах люди, каждый отвечает. То есть и то, и то правильно для каждого, свою, ну, каждого свое мнение, образно говоря. А для меня, я же говорю, это четкое понимание у меня есть того, что это одна из базовых ценностей в современном мире. Хотим мы этого или не хотим, но это глупо отрицать, по-моему. Але ж не буває так просто, от заробив гроші і витратив. Існують якісь певні технології правильного поводження з ними. Розкажіть, будь ласка. Звісно, вони існують. Вони існують, насправді, вже не роки, не віка, а тисячоліття. І практично, насправді, вони не змінюються вже тисячоліттями. Да, в современном мире при технологическом росте и всем остальном есть какие-то виды изменения, но базы, основы остаются на самом деле такими же. Я сразу могу порекомендовать нашим дорогим телезрителям. Есть хорошая книга, которая как раз об основах финансовой грамотности. Кто читал, может быть, перечитает. Кто нет, то автор Джордж Клейсон. И называется она «Самый богатый человек в Вавилоне». Где как раз описываются простыми словами эти простые законы денег. То есть и там как раз четко показано, что и в то время оно работало, да, когда еще не было денег в современном понимании, были монеты. Но законы управления деньгами остаются на самом деле неизменные по сей день. Они модифицируются, но основы остаются основами. Это азы, которые нужно знать. Проблема у нас только в том, что на уровне там, государственных образовательных программ нас действительно никто не учит э, обращаться с деньгами. Не то чтобы там правильно или неправильно, а вообще в принципе не учат. Нас учат в лучшем случае, как их зарабатывать якобы, да, в институтах, в школах, но управление просто личным персональным карманом, это ложится уже на плечи самостоятельно каждого. Чем, собственно, мы и занимаемся, это самообразованием. Можно учиться самому, читая книги, да, вот как я порекомендовал, либо проходя тренинги, либо обращаясь к специалистам, но заниматься этим важно и нужно. Есть два аспекта, когда мы зарабатываем деньги правильно и когда мы их правильно вытрачаем. Есть какие-то порады с приводу Правильного вытрачение грошей, потому что не все грошей много. Иногда ты обмежен в ресурсах. Согласен полностью. Здесь, во-первых, важно понимать, что первое, что нужно для себя понять, это таки начать ими управлять. Потому что очень многие люди пускают это просто на самотек, и они не знают, сколько они зарабатывают. Ну, понятно, им кажется, что да, я понимаю, что у меня вот там есть зарплата, это каждый месяц столько, но они это не фиксируют. Важно вести учет как доходов, так и правильно вы задали в вопросе, сразу есть подсказка, и расходов. И есть, собственно, вообще три модели поведения управления деньгами. Первое – это доход минус расход равен минус. Знаем, да, таких людей? Угу. То есть человек тратит всегда больше, чем зарабатывает. За счет чего? Да, хоть как можно потратить больше, чем зарабатывать? Кредиты, долги. То есть люди постоянно потратили и уже заранее должны. И они так постоянно, как белка в колесе, это отдали, взяли новое. И тратят, ну то есть живут якобы на широкую ногу, не по средствам. И в итоге у них модель всегда остается меньше, чем даже заработали. Вторая модель, это когда доход минус расход равен нулю. То есть что заработали, то и потратили, собственно, в ноль ну, однозначно это лучше, чем первая модель, правда, здесь, по крайней мере, человек честно ни у кого чужого не берет, на что способен да, заработать, на то, собственно, и живет. То есть это уже однозначно лучше, ну, как по мне, тоже не есть хорошо. И, как вы, наверное, догадываетесь, есть, естественно, третья модель, это когда доход минус расход равно плюс. То есть всегда остается больше, чем мы зарабатываем. И абсолютно... Любой человек с абсолютно любым уровнем дохода может для себя принять эту модель, выбрать ее, исследовать ей, и неважно какая зарплата. Вот, Данила, том... почему? Да. да так, цифр. Вопрос в том, что. Э, ну, давайте так просто спрошу. Э, как вы думаете, вот как можно достичь этой модели при любом доходе, <гум> что всегда оставались деньги? ведь складать, я думаю. Логично, супер. Но есть какое-то но, да, почему этого люди не делают? Возможно, им просто не выстачает грошей. Там у всех зарплаты даже на среднем уровне, среднеукраинскому, в Херсоне. Не выстачает силы воли, вот особенно мне, например. Силы воли. Это уже ближе на самом деле, да. А задам вопрос. От какой суммы нельзя отложить 10%, к примеру? Наверное, ведь будь-якую можно откласти. Супер. Правда, здесь не идет вопрос о том, что средняя зарплата или низкая зарплата, или это даже пенсия. Нельзя отложить только от нуля. Но кто из нас сегодня живет на ноль? Так или иначе, даже студенты говорят, я не зарабатываю. Да, ты, может быть, не зарабатываешь, но через тебя всегда проходят деньги. Ты же как-то живешь, как-то расплачиваешься там элементарно в маршрутках, платишь за питание. И нет такой суммы, от которой нельзя отложить. А вот сила воли, то здесь есть такая вот, скажу, что лично мне помогло, такой маленький как бы секретик, он достаточно прост, но его важно делать. Mm -hmm. Это откладывать деньги в первую очередь. Мы в основном думаем, психология нас так устроена, что да, откладывать нужно, вот-вот-вот отложу, сейчас вот тот, сейчас сумочку куплю, сейчас там, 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 а потом оказывается, что не хватило. Да? И мы обещаем себе, что вот в следующий раз я обязательно отложу. И это происходит раз за разом, и в итоге человек так и проживает. Много времени, возможно, и всю жизнь, не научившись откладывать. Моя четкая рекомендация, прям, она действительно очень простая, но это нужно делать. Мало этого понимаете, нужно делать. Отложить в первую очередь. Вот пришел доход любой, зарплата, стипендию начислили, просто элементарно нашли деньги, подарили, не знаю, наследство, то есть любые варианты в лотерею выиграли. Первое, что мы делаем, это откладываем эти 10%. То есть рекомендация, кстати, начинается с 10%. Это закон всех времен и народов. Для того, чтобы откладывать эти 10%, должна быть какая-то конкретная мета, или по-другому себя нужно Супер, отличный вопрос. На самом деле, да. Это то, что как раз и мешает многим людям откладывать. Потому что просто понимание, что ну да, всем нужно откладывать деньги, этого недостаточно. Нужно выбрать себе такую цель, которая будет действительно мотивировать и заставлять такие откладывать эти деньги. Это может быть что угодно. Начать можно с каких-то там небольших, краткосрочных, чтобы просто выработать эту привычку. Поставить себе за цель, я не знаю, чего хочется, Таня, допустим, через месяц. Какую-нибудь такую вещь, которую ты можешь себе позволить. Я не сможу заработать. Например, просто там, не знаю, это. Давай я придумаю. Ну давай ты сумочку. Сумочка, сумочка допустим. Давай. Да, сумочка. Ты четко понимаешь, сколько эта сумочка стоит. И ставишь себе за цель. То есть, когда у тебя. Откладывать деньги изначально это всегда дискомфорт, потому что мы не привыкли этого делать, правда? Так. И зачем идти на дискомфорт, мы себя любим, да? Ну, сумочка, класс, я помечтаю, а потом скажу, ну не получилось, я буду мечтать дальше, да? Как жить без мечты? А если на самом деле тебе это нужно, для тебя это важно, то тогда ты ставишь себе за цель, и каждый раз, когда тебе приходят деньги, ты помнишь о том, что ага, я же выбрала для себя эту цель, эту сумочку. Поэтому и у меня есть классный плюс. Я могу это сделать в первую очередь. Я же уже знаю маленький секрет. Я беру и откладываю. И, а дальше просто это становится уже привычкой. И следующая цель уже может быть не сумочка, а вплоть до квартиры. Там, и можно даже на всю жизнь. И нужно планировать финансы и цели. Я, пока в мене є питання, я спитаю про борги, про кредити. Наскільки мы взяли потребуемо того, что брать борг у банку, например, и че корыстно это для человека и для его финансового становища брать в борг? Ну я думаю то, что это не полезно, это понимают все. Начнем с того, что у нас вообще идет перекос абсолютный и такая подмена понятий нас искусственно загнали в такое даже не знаю как сказать в общем, мышление людей направили в такое русло, что кредиты это нормально, что висят куча реклам, там, да, вот евро 2012, все, у меня зарплата там 2000, но я хочу себе плазму огромную. Пожалуйста, тут же множество магазинов предлагают якобы рассрочку под ноль, и люди на это ведутся. Но во всем мире адекватно вообще э, кредиты и банки вообще созданы для бизнеса. Когда люди берут займы для того, чтобы эти деньги направить в какое-либо дело, в какую-либо инвестицию, чтобы оно приносило доход. Но только на финансово неграмотном населении научились зарабатывать и делать как раз эти потребительские кредиты на телефоны, когда да, еще модель только вышла, человека зарплата абсолютно не позволяет ему даже предыдущую, но это же модно. Это же iPhone. Конечно, значит, это же iPhone, он седьмой, как я могу теперь переходить шестым там или пятым. И парадокс в том, что как раз богатые люди, они всегда тратят меньше денег, чем зарабатывают, хотя могут позволить себе гораздо больше, чем бедные. Но у бедных всегда хочется показаться, что вот я крутой. Вот у меня на самом деле зарплата такая себе, но я буду ехать в маршрутке, но с этим седьмым айфоном. Или я буду ездить на машине, но в кредите. Хотя это просто нерентабельно. Если на самом деле посчитать, то это абсолютно невыгодно. И это просто плата за вот понты. То жить по средствам требует. Да. Ну, то есть это такое грубое слово, но жить нужно осознанно. Если и четко понимать, на что я на самом деле могу рассчитывать. Если ты хочешь жить лучше, супер, это за, и я только за это. Но тогда просто будет добр увеличивать доход. А когда у тебя доход такой, и ты не хочешь создавать другие источники дохода, увеличивать свой, но хочешь достичь других целей, то тогда будь добр, тогда живи по средствам. То есть как раз та модель ⁇ доход ⁇ расход. Если мы хотим, чтобы здесь был плюс, то два варианта. Либо мы увеличиваем доход, а расход остается такой же, тогда у нас появится этот плюс. Либо у нас не получается, не хотим мы там идти на дискомфорт, увеличивать доход, но хотим, чтобы был плюс. Тогда будь добр и занести расход. И для этого тоже есть множество рекомендаций, и простыми шагами этого можно достигать. Хотілося б сказати щодо кредитів, що, наприклад, в мене є знайомі в Польщі, які за рахунок кредитів можуть дійсно жити. Вони там кажуть, що кредит беруть і все. І машину, і будинок, угу. і телефон. Ну просто там умови різні. Але ми не будемо продовжувати цю тему. Чесно, не люблю я насправді, да, і На да. в Америці, і в Європі кредитні ставки і іпотеки там доступні, вони не такі ошеломляючі, як у нас. ну, и даже там это плохо, я считаю. А если говорить про наши условия, то мы просто категорически нет различным кредитам, займам, потому что ну, мы только что об этом поговорили. А скажите, пожалуйста, какой ваш властный опыт в управлениях с грошима? Какими угу. техниками керуетесь? И, и расскажите. Ласка, я как раз руководствуюсь теми технологиями, которые мы говорил, э, которых читал в книгах, обучениях. Но если говорить практически, да, что конкретно я делаю, то первое, это, естественно, веду учет доходов и расходов. Ежедневно, буквально ежесекундно. Что мне помогло, это в современном мире есть прекрасные устройства, гаджеты разнообразные. Это телефоны, это планшеты, это ноутбуки, кому как удобно. И сейчас есть множество программ, и каждый человек может для себя выбрать комфортную, удобную для него то есть, когда я начинал и понимал, что это нужно делать, да, я начинал делать это на бумаге, в блокноте. И это жутко дискомфортно, это жутко напрягает, потому что да, ну, мы не можем всегда с собой носить этот блокнот, это либо дома, и вечером приходится об этом сидеть, вспоминать, как же это было и что записать. А телефон, планшет, который всегда под собой, есть программка, где это все удобно, красиво, с иконками, со статистиками, и это нужно делать постоянно. Плюс, когда ты это видишь, и идет визуализация, да, ты видишь, что расходов на самом деле у нас масса, да, это как решето, туда, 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 туда денежки утекают. А доход, если у человека один источник дохода, то когда ты на это смотришь и ты это видишь визуально, мы головой это понимаем, естественно. Но визуализация делает просто чудесные вещи, то волей-неволей даже наше подсознание начинает работать. Подожди, а почему это утекает оно ну, во столько сфер, а приходит только с одной? И ты даже подсознательно начинаешь искать возможности увеличить еще количество источников дохода. И это действительно работает и то, что мне помогло. Ми продовжуємо з вами говорити про гроші. Сьогодні у нас в гостях Василь Єрмаков сертифікований фінансовий консультант. І ми продовжуємо розмову з нашим гостем. От скажіть, Василю, така ситуація. Є е, в мене 10%, я відклала з першої ага. заробітної плати. Ось у мене вони лежать. Пройшов місяць, ще відклала, потім ще місяць і ще відклала. І так от декілька разів. Але настав такий момент, коли я забула про свою минулу ціль. Мені чомусь захотілося купити, ну я не знаю, не сумочку, а спідничку. Як в такій ситуації робити? Ну, Перший задам питання: а точно ли була та і, і, і Ти дійсно цього хотіла на 100%? Допустимо, хай буде на 100% я цього хотіла. Тоді скажи мені, чому ти сама відказалася від от своєї ж виборної цілі і змінила її на іншу? Произошла коректировка цілі? Ну, як кажуть у нашому сучасному світі, я ж дівчинка. Класна наговорка, на самом деле. <рес> Просто я думаю, що у жінок це завжди працює. Вам жінки ніколи не кажуть, ну, ну я захотіла Сукню, ну вы же разумеете, что це... регулярно. <с khi John Lol> <mesure> Но это не имеет никакого отношения к тем деньгам, которые я откладываю, <coughs> через <честь, tsuk> которые она откладывает. Так и Эмзе, они никогда не. Я скажу, что помогло мне. На самом деле, потому что действительно бывают целевые накопления, да, когда мы хотим на какую-то вещь, на какой-то предмет, неважно. Э, важно понимать, что каждого человека должен быть резерв финансовый называется это финансовая безопасность. И это энное количество сумма денег. Конкретно, и каждый должен себе на самом деле посчитать. Состоит она очень просто, считается очень просто. У каждого из нас есть какое-то количество месячного расхода. Стабильное, плюс-минус. То есть обязательные расходы, имею в виду, такие как коммунальные платежи, там, питание, проезд, там, транспорт. Ну, то есть все, что нужно нам необходимо каждый месяц. Вот кого-то это 2000 гривен, у то 5, 10, неважно. То финансовую безопасность рекомендовано формировать, чтобы 6 месячных расходов, 6 и более, в идеале до года. То есть, если человек, допустим, тратит 5000 гривен в месяц, то нужно себе сделать резерв финансовый в размере сколько? 6 на 5, 30 тысяч гривен. И каждый может себе это просчитать. И вот для каждого я бы рекомендовал начать выбрать именно эту цель. Потому что мы понимаем, да, что жизнь происходит так, что может когда угодно, с кем угодно случиться любой форс-мажор, могут уволить с работы, может что-то случиться со здоровьем, не дай бог. Если нет никакого запаса, прочности, то каждый человек ну, оказывается в очень некомфортных ситуациях. А если у нас есть, мы понимаем, что полгода мы можем стабильно жить так, как и жили, не занижая уровень жизни, не съезжая на другую квартиру, не переходя на какое-то питание низшим классом, да, То это гораздо помогает в жизни. И это супер классная цель для начала, для чего откладывать деньги. Если когда уже сформирован этот резерв семейный или личный, то для каждого своё дело. То тогда уже можно как раз выбирать себе другие цели, то ли это сумочка, то ли это автомобиль, ну и так далее. Актуальное питання для багатьох українців. Вони почали відкладати гроші, але де їх тримати? Вдома під матрасом чи в банку? Это на самом деле очень обширный вопрос. Мы можем целую передачу ему посвятить. Но первое, что скажу, это, во-первых, нужно научиться это делать. Многие берут это за отговорку заранее. Я бы откладывал, но государство нестабильное, банки могут прогреть, и поэтому я этого не делаю. Для начала, когда это суммы небольшие, да, когда мы только начинаем, то просто научитесь это делать просто хотя бы дома. Да, Потом деньги должны работать. Если они лежат под подушкой, под матрасом в банке, это глупо, тем более с нашим темпом инфляции, соответственно, они, естественно, обесцениваются. Куда их инвестировать, то на индивидуальных консультациях с каждым человеком мы это все прорабатываем в зависимости от того, от сумм и от того, для чего эти деньги нужны. А инструментов на самом деле и действующих есть очень много. Просто в них потрібно розбиратися. У нас люди звикли не розбиратися, іти на поводу реклам у сусіда, а нужно либо просто це розбиратися, або вертітися к професіоналу. Давайте поговоримо про шляхи е доходів, звідки вони можуть йти. Є сьогодні така проблема у студентів, коли uh -huh. після закінчення університету куди не підеш, усюди вимагають досвід роботи. Як роб як з цим впоратися та де його знайти? Да, это даже классическая шутка, да, такая, что ищем на работу молодого перспективного сотрудника, там 20 лет, с опытом работы 15, да, mm -hmm. об этом вопрос. Ну вот, скажу, что э, видели какого-нибудь человека, адекватного, желающего работать, зарабатывать деньги, который умер от голода, потому что не нашел работу? Не mm -hmm. Нет, правда? Во-первых, начнем с того, что нужно действительно этого желать. И человек, который хочет. Найти работу, зарабатывать, он всегда ее найдет. Важно просто понимать, что да, ни у кого не бывает сразу, там опыта нет, знаний нет, но зарплата огромезная. Но все этого хотят. Это абсолютный абсурд, конечно. И студентам я бы сказал, что, во-первых, не нужно ждать э, диплома, как какой-то путевки жизни, что вот я доучился, получил диплом и все. И вышел на рынок, и меня все хотят. Лучше, когда... Учишься уже искать различные вообще возможности, подработать, набраться опыта, в идеале это делать по своей профессии, если, конечно, планируете делать профессию. А Из-за того, что многие ленятся, а потом просто это опять же начинается. Вот государство не то, да-да, может быть, государство не то, но вы же это понимаете уже. Так может быть есть смысл об этом позаботиться раньше. Сейчас можно обучаться в интернете, есть масса даже бесплатных образовательных программ, как и по личностному росту, так и по профессиональному. Поэтому этим нужно заниматься. И нужно в период еще обучения искать возможности подработать. Бесплатно, без проблем, стажироваться и говорить людям «благодарю за то, что взяли на работу». И как раз и набивать опыт. у нас завершается эфирный час, но вы нам много порад дали сегодня. Какие основные вы выделили? Основные, что касательно управления финансами, да? Основное, это еще раз повторюсь, да, книгу, которую я рекомендовал, для, ну, как, на мое мнение, это отличное начало, если человек решил заняться всерьез своим финансовым образованием, самообразованием. Это самый богатый человек в Вавилоне. Дальше нужно прямо сейчас, прямо сегодня начать вести учет доходов-расходов. Обязательно. Это основа основ, без которой какие-то дальнейшие кирпичики в своей финансовой крепости просто нереально выстраивать. Это вначале жутко дискомфортно, но без этого никак. И сейчас, я еще раз повторюсь, есть масса вспомогательных программок, которые помогают это делать более комфортно. Василий Ермаков, сертификованный финансовый консультант, сегодня был в нашей студии. Мы вам станем очень благодарны. за такие... я благодарю вас. Екскурс у світ грошей, у те, як їх економити, ми з вами побачимось одразу після кліпу і, звичайно, будуть чекати на вас і на нас нові цікаві гості. Тож не перемагайтесь!